Nous avions 20 ans, toi et moi, quand on a sous le même toit combattu la misère ensemble. Nous étions encore presque enfants, et l'on disait en nous voyant, regardez comme ils se ressemblent. Nous avons la main dans la main, surmonté les coups du destin, et résolu bien des problèmes. De ventre vide en privation, tu te nourrissais d'illusions, il te suffisait que je t'aime. Nous avons lutté tant d'années que la fortune s'est donnée, mais l'âge a pris ton insouciance. Tu te traînes comme un fardeau et ne ris plus à tout propos et pleure ton adolescence. Et passe du matin au soir des heures devant ton miroir, essayant des fards et des crèmes. Et moi, je regrette parfois le temps où pour forger tes joies, il te suffisait que je t'aime. Si je le pouvais, mon amour, pour toi j'arrêterais le cours des heures qui vont et s'éteignent. Mais je ne peux rien y changer, car je suis comme toi logé, tu le sais, à la même enseigne. Ne cultive pas les regrets, car on ne récolte jamais que les sentiments que l'on s'aime. Fais comme au temps des années d'or, et souviens-toi qu'hier encore, il te suffisait que je t'aime. Pour moi rien n'a vraiment changé, je n'ai pas cessé de t'aimer, car tu as toujours tout le charme que tu avais ce jour béni, où devant Dieu tu as dit oui, avec des yeux baignés de larmes. Le printemps passe et puis l'été, mais l'automne a des joies cachées qu'il te faut découvrir toi-même. Oublie la cruauté du temps et rappelle-toi qu'à 20 ans, il te suffisait que je t'aime. Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie, il dit des mots menteurs, et moi je crois tout ce qu'il dit. Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour deux, c'est comme les bons moments, ça fait du bien quand il pleut. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix, c'est pas vrai ces histoires, mais moi j'y crois. Mon mec à moi, il me parle d'aventure, et quand elle brille dans ses yeux, je pourrais y passer la nuit. Il parle d'amour comme il parle des voitures, et moi je suis où il veut, tellement je crois tout ce qu'il me dit, tellement je crois tout ce qu'il me dit. À moi, sans jamais dire je t'aime, c'est rien que du cinéma, mais c'est du pareil au même. Ce film en noir et blanc qu'il m'a joué de son foie, c'est Gabin et Morgan, enfin ça ressemble à tout ça. Je me raconte des histoires, des scénarios chinois, c'est pas vrai ces histoires, mais moi j'y crois. Moi, il me parle
qu'il me dit. Oh oui, mon mec à moi, il me parle d'aventure. Et quand elle brille dans ses yeux, je pourrais y passer la nuit. Il parle d'amour comme il parle des voitures. Et moi je suis où il veut, tellement je crois tout ce qu'il me dit. Tellement je crois tout ce qu'il me dit.
s'allume jusqu'au bout de mes doigts. Viens me refaire rêver, me faire encore t'aimer. Viens même sans tendresse, voler ce qu'il reste. Pardonne-moi, reviens jouer.
E se io scopro che tu
da mamma ritornerai. Perché la domenica mi lasci sempre sola per andare a vedere sta partita di pallone. Perché una volta non ci porti pure me, ma un giorno ti seguirò, perché ho dei dubbi che non mi fanno più dormire. E se io scopro che tu mi vuoi imbrogliare, da mamma ritornerai. Perché la domenica mi lasci sempre sola. Вот впереди слева видно, как колесо обозрения тоже иллюминирует очень красиво. А мы сейчас повернем и подъедем к дому инвалидов. В доме инвалидов похоронен Наполеон после 12 лет, который был покреплен на острове Святой Елены. Его привезли сюда. И вот тогда такова вот ухмылка истории. Наполеона провезли, он прошел под своей триумфальной аркой. Похоронили его в 3 гробах. Специально по приказу Николая I сюда был привезен парфир, такой красный, из Карелии. И через несколько лет после того, как вот был погребен здесь Наполеон, его сын, орленок, тело орленка тоже было доставлено сюда же, в дом инвалидов. Посмотрите, какой мост красивый Александра Третьего. Вот впереди самый красивый мост. 38 мостов в Париже. Да под каким-то нужно было целоваться мостом. Ну, еще мост будет время и поцеловаться тоже там же, на мосту. Лучше возле Нотр-Дам-де-Пари. Вот по традиции французской архитектуры на обширном пространстве здание построено со множеством дворов. Вот сейчас вы видите справа. Построено оно было для содержания солдат и офицеров, раненых на службе короля. Римляне создали такую традицию, а в 1670 году Людовик XIV подписал указ, по которому и в Париже тоже был построен вот это здание, дом инвалидов для тех, кто уже закончил службу и был ранен на войне. Ну что сказать, огромное количество золота, килограммов, 12,5 килограммов этого золота было истрачено на то, чтобы вот позолотить все эти купола. А церковь и дворы, постройки придворные были спроектированы видным выдающимся архитектором Парижа того времени Мансаром. Может быть, сразу ассоциируется это слово с мансардами, да? Так вот, мансарды придумал Мансар, архитектор периода Людовика XIV. Большое здание, 500 на 400 метров, вот вы видите, действительно занимает целый квартал. Сейчас остановимся, и у вас будет возможность выйти из, когда экскурсия «Ночной Париж», но у вас сейчас и так «Ночной Париж».
который плавно слился с дневным Парижем, тот как раз там привозят на те места, где красивая подсветка. И это мост Александра Третьего в том числе. Стали немножко. Да, очень мало, но стали делать. Что в основном в спальных районах? В новостройках, только новые районы уже с велодорожкой. Там слева есть новая дорога, которая в Москву идет. Здоровья тебе, Машенька. Мост Александра Невского и так будет хорошо походить, пофотографировать. Ой, не Александра Невского. Александра Третьего. Красивый мост. Большой Малый дворец справа, и мы с вами опять выезжаем на проспект, ведущий к главной площади города, площади Конкорд, и к Лувру, одно из самых больших королевских зданий в прошлом, а теперь самого большого музея в мире. Надо сказать, что самая большая коллекция в Эрмитаже, в Лувре, а самая дорогая коллекция в Эрмитаже. Наполеон I привез основную коллекцию из Египта после своего похода в конце XVIII века и после завоевания Италии. После наполеоновских войн отдали, конечно, многое, но многое еще больше осталось. Есть такое колесо? Нет такого колеса? Нужно было такое колесо. Прошло из моего тела, потом... Я уверен. Ладно. Пробка, парижская пробка. Вот, здорово. Там 3 петли подряд. Ты там сидишь? Пробочка. Прикольно. Аббатство. Нотр-Дам де Пари. И справа вы видите замок Консьержи. Вот эти здания, они стоят не на другом берегу Сены, а на острове. Вот направо сейчас, вот более-менее сейчас видно, справа. Вот отсюда это остров Сите, сердце города. Вот отсюда начинал расстраиваться как раз город, с этого острова. Отсюда, когда Цезарь подошел сюда, к набережной Сены, увидел этот цветущий остров, он сказал, что здесь
я разобью лагерь. Послушаем, давайте. И здесь было святилище когда-то. Сделай звук. И впоследствии, вот сейчас мы с вами подъедем к Нотр-Даму, впоследствии на этом месте, там, где было языческое святилище, был построена великолепная церковь Нотр-Дам-де-Пари. В 1160 году был заложен первый камень и строился Нотр-Дам в течение 100 лет. Посмотрите, пожалуйста, налево, посмотрите Нотр-Дам, который напоминает животное, которое вот-вот присело и готово прыгнуть. Я всем советую, друзья, вы подойдите, у вас будет время, подойдите каждый в свое время к Нотр-Даму, войдите туда, вход туда бесплатный, рассмотрите всех этих горгулий. Окно розу 12-метровое. Можно подняться на смотровую площадку туда наверх и ну, походить просто как следует рассмотреть Нотр-Дам. Ну вот мы проезжали, я думаю, что вы поняли, что это совсем недалеко от Лувра, правда же? По мосту, по старому мосту перейдете и как раз будет. Те, кто пойдет после Монмартра, я вас проведу к этому Нотр-Даму, мы пройдем с вами вместе пешком, вот если захотите, конечно. Как только мы переехали с вами мостик, оказались уже на левом берегу реки Сены, и вот мы в латинском квартале. Ну почему он так назвался? Вся культура, которая была основана римлянами, называлась латинской. Римляне говорили на латыни. И город постепенно с острова Сите стал разрастаться вот в эту часть, на левом берегу реки Сены, поскольку говорили на латыни римляне, и этот квартал назвали латинским. Здесь латинский квартал — это такой студенческий квартал, потому что здесь находятся вузы известные, Сорбонна. Вот сейчас посмотрите справа, мы проезжаем университет, этот Сорбонна. Еще в 13 веке священник Луи Святого решил, что он ряд заведений объединил, богословских, конечно же, в одно заведение и назвал это Сорбонна в честь своей деревни, в которой он когда-то жил. А здесь же находится известный пантеон, где похоронены люди, известные парижане. На возвышенности, на горе Святой Женевьевы. Когда-то еще, пока на Монмартре не построили Сакрикер, это была церковь Святой Женевьевы, стояла на самом высоком месте. Вот сейчас мы увидим и пантеон. А слева тоже учебное заведение, очень престижное, Генриха IV. Все президенты Франции каждое свое время заканчивали именно вот это учебное заведение. метров гора Святой Женевьевы, и вот вы видите пантеон. Существует такая легенда, что именно эта святая Женевьева когда-то спасла город от нашествия гуннов. И в течение долгого времени люди, после даже ее смерти, она прожила очень долгую жизнь, и после ее смерти выносили гроб с ее телом, когда им угрожала опасность. Но во время революции разорили и
уничтожили и все, что вот было связано со святой Женевьевой. Остался только саркофаг, который сейчас находится в вот, церкви святого Луи недалеко от Пантеона. Сейчас мы его увидим слева. В этом пантеоне в нескольких, в 3 гробах похоронены Мария Кюри. Так что вот, поскольку они жили недалеко вот от этого квартала, работали в университете, и вся ее деятельность была связана с радиацией, конечно, было опасно оставлять в одном гробу. Похоронена она в 3 гробах. Мария Складовская-Кюри? Да. Которая кресты из радиоактивных элементов носила на себе. Естественно, она радиацией. Это первая женщина, которая погибла от лучевой болезни на самом деле. Поэтому вот в 3 гробах, чтобы не фонить. Лучше в одном цинковом. Пантеон построили в 1835 году известным архитектором Суфло. Вы посмотрите, пожалуйста, молодежь. Я думаю, что вам интересно будет. Тут действительно очень много молодых людей, поскольку университеты, университетская библиотека, несколько колледжей здесь находятся. Известный в Париже проспект Буль-Миш, как они называют Святого Михаила. Мы сейчас его будем переезжать. И, конечно же, молодежь назначает свидания, гуляет здесь по этому кварталу. Здесь же находится и университетские общежития. Вот сейчас 8 часов. Вот видите, в библиотеке люди сидят. Вы знаете, хотя несмотря на то, что достаточно дешевое, в общем-то, казалось бы, обучение, но согласитесь, 700 евро как бы не деньги. Но очень дорогие учебники. Поэтому многие просто учатся в библиотеке, приходят в библиотеку, иногда проезжаешь, вот здесь вот в библиотеке стоит очередь. Для того, чтобы попасть в библиотеку, нужно выстоять очередь, иначе покупай какие-то книги, и даже наши современные возможности, вот компьютеры, конечно, не дает всего того, а вот что им можно... нельзя, да, пользоваться интернетом? Что? Им нельзя, что ли, в интернетом пользоваться? Нет, им можно, но в интернете нет всего того, что вот, допустим, там где-то... Да, что есть? Прямо в лобовое стекло уже виден Люксембургский сад. Мы переезжаем сейчас этот самый большой бульвар Сан-Микель или Буль-Миш, как его называют. И вот решетка Люксембургского сада. Люксембургский сад был построен вместе с дворцом, вот внутри, там вот за решетками можно увидеть дворец. Мария Медичи, очень она скучала по своему дворцу Питти. Кто во Флоренции был, наверняка вспоминаете дворец Питти, и построила здесь точную копию дворца Питти. Сад Люко. Это такое магическое место тайных вздохов, любовных историй, и каждый студент может вспомнить любовные истории, как и, в общем-то, Владимир Ильич Ленин, который часто, говорят, прогуливался по этому саду Люко. Вот собора Парижской Богоматери тоже недалеко, и до этого сада Люко. Je n'ai jamais été aussi heureux que ce matin-là. Nous marchions sur une plage, un peu comme celle-ci. C'était l'automne. Un automne où il faisait beau, une saison qui n'existe que dans le nord de l'Amérique. Là-bas, on l'appelle l'été indien, mais c'était tout simplement le nôtre. Avec ta robe longue, tu ressemblais à une aquarelle de Marie Laurencin. Et je me souviens très bien de ce que je t'ai dit ce matin-là. Il y a un an, il y a un siècle, il y a une éternité. On ira où tu voudras, quand tu voudras, et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin, aux couleurs de l'été indien.
Aujourd'hui, je suis très loin de ce matin d'automne, mais c'est comme si j'y étais. Je pense à toi. Où es-tu? Que fais-tu? Est-ce que j'existe encore pour toi? Je regarde cette vague qui n'atteindra jamais la dune. Tu vois, comme elle, je reviens en arrière. Comme elle, je me couche sur le sable et je me souviens. Je me souviens des marées hautes, du soleil et du bonheur qui passaient sur la mer. Il y a une éternité, un siècle, il y a un an. On ira où tu voudras, quand tu voudras, et l'on s'aimera encore lorsque l'amour sera mort. Toute la vie sera pareille à ce matin, aux couleurs de l'été indien. Le vieux marin n'est plus, et nul ne viendra le pleurer, ni un ami, ni une femme seule. La vieille barque en bois, comme une veuve, est restée là, couchée sur le flanc, dans le sable. La vieille encre rouillée, les avirons, le lourd filet, seul témoin des joies et des larmes, autant de souvenirs de tous les jours qui dorment là, dans le bois de la vieille barque. C'était avant que naisse le soleil qu'ils allaient courir la mer tous les deux, n'ayant que les nuages pour guider leur voyage et les étoiles dans les cieux. Où sont les matins bleus, les grands oiseaux jouant avec eux à cache-cache au creux des vagues, quand la barque et le marin
Regardez naître ces matins à l'heure où mouraient les étoiles. Le vieux marin n'est plus, la vieille barque est restée là. Elle attend sans doute une vague qui alors l'emportera pour lui faire ce jour-là à son tour un dernier voyage. Bienvenue chez Joe. Joe le taxi va pas partout, il marche pas au soda, son saxo jaune connaît toutes les rues par cœur, tous les petits bars, tous les coins noirs et la Seine. Et ces ponts qui brillent dans sa caisse. La musique à Joe, c'est la rumba. Le vieux rock au mambo. Joe le taxi, c'est sa vie. Le rhum au mambo, embouteillage. Il est comme ça, rhum et mambo. Joe, dans sa caisse. La musique à Joe résonne, c'est la rumba. Le vieux rock au mambo bidon. Vas-y Joe, vas-y Joe, vas-y fonce. Dans la nuit vers l'Amazone. Joe le taxi et Xavier Cougat. Joe le taxi et Emma Sumac. Joe le taxi, c'est sa vie. Le rhum au mambo, embouteillage. Joe le taxi et les mariachis. Joe le taxi et le cha-cha-chi. Joe le taxi et le cha-cha-chi. Vas-y Joe, vas-y fonce. Dans la nuit vers l'Amazone. Joe le taxi et le cha-cha-chi. C'était pas l'année dernière. C'était pas à Marienbad. Comment voulez-vous que je me rappelle? À force de l'attendre, je ne savais plus qui l'attendait. Le temps est un traître de cape et d'épée qui vous glisse sa poudre d'oubli dans votre coca.
faudrait pouvoir choisir son film. Je n'avais plus qu'à me barricader dans la petite maison près du lac, avec le canoë rose à 2 places qui flotterait comme ça pour personne. Fermez les volets et ne plus changer l'eau des fleurs. Oubliez qui tu étais, ne plus jamais avoir peur. Se dire qu'on n'était pas vraiment fait pour le rôle. Pleurer plus que le sol. Plonger sous les draps et ne plus jamais remonter. Dormir sur le pont du galion qui s'est laissé couler. Parce qu'il t'a connu, une de plus à t'aimer. Le soleil essaie de se glisser par le store vénitien. Et c'est pas lui qui me fera lever. J'ai commencé une longue nuit. J'ai pas l'intention de demander le réveil. Je regarde les photos qu'il a prises de moi. J'en ai aucune de lui. Il s'est jamais laissé prendre. Le vent fait grincer le canoë rose à 2 places. Il servira peut-être pour un autre film. Fermez les volets et ne plus changer l'eau des fleurs. Oubliez qui tu étais, ne plus jamais avoir peur. Se dire qu'on n'était pas vraiment fait pour le rôle. Pleurer plus que le sol. Plonger sous les draps et ne plus jamais remonter. Dormir sur le pont du galion qui s'est laissé couler. Parce qu'il t'a connu, une de plus à t'aimer. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel qui vit corps à cœur déçu. Tu es encore presque une enfant. Tu n'as connu qu'un seul amant. Mais à 20 ans, pour rester sage, l'amour est un trop long voyage. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel qui bat cœur à corps perdu.
Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel, qui vit corps à cœur déçu. L'amour à cœur, tu l'as rêvé. L'amour à corps, tu l'as trouvé. Tu es en somme devant les hommes, comme un soupir sur leur désir. Cherche toujours, cherche plus loin, viendra l'amour sur ton chemin. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel, qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel, qui vit corps à cœur déçu.